Всем привет! Сегодня разберем такую интересную ситуацию, когда направляющий профиль на стене прикрыт чем-то. В нашем случае плиткой. Но может быть и штукатурка, если каркас делался до выравнивания стен. В чем здесь подвох? Дело в том, что для того, чтобы прикрутить сюда гипсокартон, нам нужно отойти от края гипса где-то 1,5, а может быть 2 сантиметра. Для того, чтобы его не сколоть. Но в этом случае мы попадаем уже просто мимо направляющего профиля. То есть на стене вот здесь нормально, а вот тут от профиля остается слишком мало. Для того, чтобы закрутить саморезы, нам нужно сделать основу, базу для них. То есть поставить еще один профиль. И мы поставим сюда по длинной стороне, слева и справа, потолочный профиль, то есть CD-шку. Ее надо вставить внутрь направляющего. Вот, вставили профиль и торцы прихватили саморезами. Этого достаточно. В других местах саморезы не нужны. С другой стороны то же самое. Теперь нужно прикрутить подвесы для выравнивания каркаса. Но до потолка у нас далеко, поэтому вместо подвесов у нас будут использоваться уголки из профиля. Уголки на дополнительные профиля ставятся по той же линии, что и на основные, потолочные. Засверлили уголки и сразу выровняли каркас. Выравнивать можно как угодно, по лазеру, по рейке или по нитке. Это дело вкуса. Мы выравниваем по нитке, потому что она дает самую хорошую ровную плоскость. Но выравнивание к сути нашего сюжета не имеет отношения, поэтому продолжаем про дополнение к нашему каркасу. То есть длинные профиля мы установили, закрепили и выровняли. Переходим к коротким сторонам. Здесь нужно сделать то же самое. То есть вставить CD-шки в направляющие профиля. Но при этом они должны сохранять плоскость и не вываливаться наружу. То есть их надо за что-то закрепить. Поэтому у них есть небольшая особенность. А конкретно лепестки. Выглядит вот так. Длина CD-шки такая, чтобы она вставлялась между силовыми профилями с небольшим зазором. Заталкиваем внутрь и за вот эти ушки выравниваем с помощью саморезов. А это дополнительные профиля в готовом виде. Почему они фиксируются 2 саморезами, а не одним? Потому что один саморез – это ось вращения. Если вкручивать только один из этих 2, то бортик профиля можно будет еще подвигать вверх-вниз. 2 самореза фиксируют профиль основательно, и никуда двигаться он уже не может. В общем, дополнение к основному каркасу у нас готово. Можно прикручивать гипсокартон. Одного листа обшивки уже достаточно, чтобы оценить смысл проделанных действий. То есть вот тут мы крутились в направляйку и довольно близко к краю гипсокартона. А вот здесь
Мы отошли саморезами от края довольно далеко, сантиметра на 3. То есть можно отойти еще дальше, на ширину CD-шки, до 6 сантиметров. Ну, просто смысла в этом уже нет. Гипсокартон прикручен, и этого достаточно. Теоретически, применение дополнительных профилей позволяет сделать из обычного потолка еще одну его разновидность, а именно плавающий потолок. Это потолок, который опирается на настенный периметр, но никак с ним не связан. Для этого приходится делать уже вставки по всему периметру, независимо от того, накрыт чем-то профиль или нет. После того, как профиля будут установлены, вот эти дополнительные, основные профиля, вот эти, нужно открутить от каркаса. И тогда у вас и сама каркасная сетка, и обшивка получается отдельно от стен. Правда, в этом случае у вас будет гарантированная трещина по периметру. Но иногда и плавающие каркасы тоже нужны по обстоятельствам. На этом наше видео заканчивается. Всем спасибо за внимание и до новых встреч!